Здравствуйте, меня зовут Есин Сергей, я специалист по оздоровительному массажу и телесным энергетическим практикам. Что делать, если вас беспокоит сухой кашель? Если кашель продолжается достаточно долго, выматывает вас и вы от него уже устали, я рекомендую сделать одно простое упражнение. Найдите точку из китайской акупунктуры на левой руке в верхней части указательного пальца. Надавливайте на нее ногтем 1-2 минуты, и кашель значительно уменьшится. Помните, что это упражнение не лечит кашель, а только облегчает его, поэтому вам необходимо обратиться к врачу-терапевту, чтобы он назначил лечение. Берегите себя и будьте здоровы!